Всем доброй ночи, друзья мои. Итак, мы с вами уже не раз проводили лекции по поводу души, потустороннего мира, прихода в наш мир душ людских, для чего они здесь, каким образом приходят, зачем они здесь остаются, что их ждет после. Мне кажется, нет уже такой темы, которую бы мы не обсуждали. Но в любом случае, время от времени хочется обновить, поговорить с вами, обсудить, ну и, может быть, добавить какую-то информацию, которая до этого не было сказано. Итак, душа человека, человек сам по себе. Сколько раз он приходит в наш мир? Зачем он приходит? Что он здесь делает? Какие функции выполняет? Какую миссию? И куда он уходит? В чем смысл рождения, смерти? Мы все равно умрем рано или поздно. Каждый в свое время. У нас у всех есть ушедшие родственники. Ну, нет такой семьи, где нет ушедших родственников, потому что мы все люди, живем на планете Земля, а здесь люди смертные. Приходят, уходят, следовательно, у нас есть родные люди, которые уже ушли. Зачем они пришли в этот мир? Что они оставили после себя, что мы оставим, что наши дети оставят и так далее. Итак, начнем. Душа. Рождение души. Как она происходит? Каждый род имеет продолжение, должен иметь, по крайней мере. Не основная, но одна из основных функций человека на этой земле – оставить после себя продолжение своего рода. Почему? Почему каждый род в потустороннем мире стремится, чтобы их потомки продолжали свое существование, свою жизнь? Почему стремится, чтобы их потомки поднимались в этой жизни, добивались больших успехов, не были просто рядовые люди, а чего-то достигли или, по крайней мере, создали сильный род, сильную династию? Род – это совокупность лучших душ, выбранных, избранных душ, которые на протяжении тысячелетий, сотни тысяч лет, если хотите знать, потому что у нас было несколько цивилизаций, не многие из нас, а практически все, кто дошел до наших дней, могут вести свой род из очень-очень древних цивилизаций, может, даже миллионы лет назад зародившихся. Поэтому у каждого из нас, в принципе, древний род. Только вопрос в том, у всех ли сильный род. Древние-то мы все древние, не упали с воздуха. У нас у всех корни, продолжение идет, да, кто-то корнями с востока, кто-то с запада. В любом случае. Так вот, вот эта совокупность избранных душ, лучших душ, которые были в роду, они собираются там, в потустороннем мире, не на небесах. Это мы так образно говорим, потому что нам почему-то кажется, что это небеса. Но куда ни посмотришь, небеса, потому что земля-то круглая, и по всему земному шару, и те, которые внизу земли сейчас, и те, которые наверху земли, потому как у нас магнетизм земли, он позволяет нам оставаться на поверхности, но планета
кружатся. И, естественно, когда-то мы наверху оказываемся, когда-то внизу оказываемся, но в любом случае для нас всех, обитающих на земном шаре, любая сторона, куда ни посмотрим, небеса кажутся. А это потустороннее пространство просто. И мир мертвых, он находится здесь, рядом с нами. Он не где-то там, не где-то в небе, не где-то под землей. Он прямо здесь. И стоит нашей душе выйти из тела, мы попадаем сразу же в мир духов. Мы попадаем в мир духов во время сна, когда наша душа выходит. Тело живое остается. Там остается жизненная сила, поэтому душа выходит, оставляя тело. Вот почему говорят, что спящий или мертвый – это одно и то же. Естественно, потому что у спящего, как и у мертвого, души нет внутри. Тело лежит, спит, но душа где-то обитает. И когда будет человека, требуется некоторое время, несколько секунд, минут, может быть, чтобы он очнулся. Потому что душа возвращается обратно в тело. Это очень быстро, это скорость света даже не сравнить с этим, как он быстро возвращается в свое тело. Естественно, и человек просыпается. Но живое тело, то есть жизненная сила в теле остается, а душа путешествует. Вот мы в астральном мире или в мире мертвых или в потусторонних мирах бываем каждый день, когда мы спим. Наша душа выходит. Мы можем видеть другого человека во сне, в это время он нас увидит во сне. Если мы знаем друг друга, и мы можем спросить, и человек может сказать: ты знаешь, я тоже вот в то время, в эту ночь видела тебя во сне. Совпадение? Нет, вы просто, ваши души там встретились. Далее. Бывают моменты, когда нам кажется, что люди, которые нам встречаются там, они все ушедшие. И мы понимаем, осознаем, вот где-то подсознательно мы понимаем, что это не живые люди. Но мы с ними встречаемся, мы с ними говорим, мы с ними общаемся, получаем какую-то информацию и возвращаемся. Какие-то сны запоминаются, какие-то нет. Сон – это не всегда работа мозга или воспроизведение каких-то жизненных ситуаций или продолжение дня, как говорят некоторые ученые. Очень часто сны – это выход нашей души, путешествие в астральных мирах. Почему наша душа в ужасе? Вот мы во сне, нам кажется, что мы упали откуда-то, резко мы вскакиваем. Когда за нашей душой начинают гнаться, их называют потусторонний мусор. Это бродячие духи, это вампиризирующие духи, это могут быть демонические сущности, которые отвечают за кошмары, за страхи человека, за внутренние страхи. Есть определенная волна, на которой обитают все страшное, что может быть, страхи подсознания и прочее. У многих народов мира разделены эти страхи. И есть боги, которые этим всем управляют, есть духи, которые это все осуществляют и так далее. Это не случайно это сделано, это на самом деле действительно все это сущности, которые дают свою энергию страха, отправляют в наш сон. Но когда наша душа убегает от них, единственное спасение, которое может найти, это тело. Пока душа находится в теле, у него есть спасение, он падает в наше тело, и эти сущности уже не могут настигнуть душу. Поэтому мы вздрагиваем, просыпаемся, как будто мы упали с какой-то вершины, с какой-то скалы и так далее. Итак, наша душа выходит и попадает в астральные миры. Мы можем увидеть места, которые нам до боли знакомы. Хотя мы при жизни в этих местах не были. Может сниться дом постоянно, какой-то дом, и ощущение, как будто вот в этом доме вы жили когда-то. Он вам знаком, вы знаете, что там, кто там, какой там сад и так далее. Мне, например,
очень часто снится небольшой домик на берегу маленькой речки. Постоянно снится и до боли знакомый дом. И я могу сказать, что, скорее всего, это генетическая память. Может быть, у моих предков кого-то там был этот дом. И почему я это вижу? Потому что моя душа до рождения была в этих местах. И теперь эта память души активизируется. Память души уходит глубоко в подсознание. Иногда выходит наружу. Это называется дежавю. Если у вас ощущение, что вы были в этом месте, например, а вы не могли быть никак. Но вы знаете это место, вы знаете, где что находится, какое здание стоит. И вы просто не можете понять, что происходит вообще. Я никогда не была здесь, но я знаю эти места. Как я знаю эти места? Откуда? Нигде не показывали. Начинает человек думать, может, по телевизору видела как-то, может быть, по-всякому себе объясняет. Все равно вопрос остается открытым. Почему? Наша душа до того, как родиться, приходила в этот мир, отправляли. Если вы особенная душа, если вы родились в сильном роду, если у вас определенная миссия, например, вы врач, художник, да хоть, не знаю, уборщица, какая разница, но вы пришли не просто так. Вы пришли в этот мир с определенной миссией. До того, как прийти, если у вас была привилегия, вам могли показать ту семью, тот род, где вы родитесь. И вы могли сотни лет наблюдать за этой семьей, чтобы понять, вы хотите родиться здесь или нет. И очень может быть, что несколько сотен лет назад ваша душа, еще нерожденная сущность, кому-то привиделась, и кто-то записал, что видел привидение. А может, вы прочитали про эту книгу, про какие-то воспоминания, и даже не можете предположить, что это вы были, что вас видел человек. Вы ходили по этим местам. Это так, к примеру, говорю. Так вот, дежавю, память души. Что это такое? До того, как душа рождается, многие, не все, но многие привилегированные души, в основном, им предлагают выбрать род, национальность, где они должны родиться. Когда мы говорим, родители не выбирают, это не совсем так. Мы сами выбрали их. Это мы выбрали их. И поэтому не то, что мы обязаны их принять или нет. Если мы должны были родиться в этом роду, в этой семье, мы бы родились у наших, может, старших родителей, у дедушки и бабушки мы бы родились. Мы бы родились у своей тетки или у своего дяди, понимаете? У нас, может быть, была бы другая внешность, немножко другой характер. Но мы бы пришли в этот мир, если нам дано было родиться. Это к тому, что мы, когда говорят, вы обязаны своим родителям, потому что иначе вы бы не родились, это неправильно. Да, мы должны о них заботиться, потому что это наши родители в любом случае, но мы не обязаны им ничем. Именно в этом плане мы не обязаны. Почему? Потому что если бы не они, мы бы родились у другой пары. Мы бы все равно родились. И родились бы в этом роду. Мы бы родились у других родственников, но мы бы родились, мы бы пришли в этот мир, понимаете? Может, родились бы именно в этот день, в это время и у этой фамилии, но мы бы пришли. Поэтому это они нам обязаны, что мы их выбрали как родители. И ваши дети вас выбрали как родители. Значит, так получается, что из тех вариантов, которые вам предложили, самые приемлемые была этот вариант был. Вы выбрали. Иногда это лучший вариант, который душа выбирает. Иногда из двух зол выбирает наименьший. Поэтому, если вам с родителями не повезло, значит, вы просто из двух зол выбрали наименьший. Тот, который вам более-менее, хотя бы немного подходил. Дети выбирают иногда из своих родителей убийцы. Такое есть, к сожалению. Почему? Потому что иногда душе нужно родиться, прийти и уйти с этого мира. И не все души хотят прийти и полное испытание пройти. Вам говорят, сколько вы проживете, кем вы будете на этой земле. Какие испытания вы пройдете. Знаете,
почему я пришла к этому выводу? У нас есть подсознание. Вот когда люди говорят, мне было очень плохо, я погибала, я не знала, что делать, у меня было отчаяние, там, я сложила крылья, я уже готовилась умереть, но внутри все равно что-то подсказывало, что я выберусь отсюда, что я буду жить. Вот что это подсказывало. А то, что тебе до того, как ты придешь, начитали просто всю твою жизнь, зачитали тебе все твои права и обязанности, кем ты будешь. И поэтому, хотя память души не стирается, она уходит глубоко-глубоко в подсознание, все равно у тебя внутреннее какое-то чутье, что ты выберешься, что это еще не конец, что есть что-то должно случиться, что есть впереди есть какое-то спасение, и оно не за горами. Когда восстанавливается память души, когда человек умирает, он не сразу понимает, не сразу осознает, где он, кто он был. Нет, это приходит постепенно. Сначала он прощается с земной жизнью. Естественно, он остается отчасти, то есть уже тем, кем был, он же родился как человек. Он уже не может быть обычной сущностью или обычным духом во Вселенной. Он уже человеческая душа. И у него уже двоякая жизнь, то есть двойная. И духовная жизнь, которая там была до него, и он возвращается туда. Но и есть и земная жизнь, и здесь есть потомки, здесь есть связь у него уже. И он постепенно начинает вспоминать. Сначала он прощается со всеми, потом начинает ему показывать и рассказывать, и объяснять, что он умер, что он ушел, он видит родных, близких. Он постепенно начинает вспоминать, а потом в какой-то момент раскрывается его память души, и он понимает, кто он был, сколько лет ему было, когда он пришел на землю. Неважно, во сколько он умер. Если ребенок, скажем, умер там в 6-7 лет, естественно, он придет во снах как ребенок. Видение будет как ребенок. Он придет в своем земном обличии. Но очень может быть, что у этого ребенка до рождения была тысячелетняя душа, понимаете? Вот он вернется, он вспомнит себя, каким он был. Но во второй, то есть вторая часть его жизни, его натуры уже как человеческой души, уже ребенок, тот 7-летний, который он был. И поэтому у него остаются привязанности, привязки, эти все связи и с земной жизнью, но у него есть и та жизнь, которая была до этого. Чего нет, например, у всех духов, у всех просто сущностей различных сфер мироздания. Когда мы говорим о людях иногда, что ой, какой нелюдь просто, он не человек, какой-то ужас, как будто он какое-то демоническое существо в человеческом обличии. Мы не ошибаемся. Или мы говорим, упырь какой-то. Что за человек? Он не человек. Если вам кажется, что все люди на земле – это человеки, все, вот мы все с вами, и вы, и я, и там какие-то там соседи. Нет. В каждом, они приходят в человеческом обличии, но в каждом из нас определенная сущность. У кого-то внутри природный дух, который родился как человек и пришел в этот мир. И этот человек обожает землю, обожает природу, обожает лес. Он не может жить ни в городах, не может этот человек. Вот он должен быть в лесу, он должен все время путешествовать по лесам, по полям. Он природный дух, который пришел. Когда он уйдет, он вспомнит из себя, что он охранял природу, он был природный дух. Он обитал в лесах, но в какой-то момент ему дали шанс родиться и стать человеком. Но внутри него этот природный дух, он преобладает. Он не знает, откуда у него такая любовь, но он не может без этого жить. Есть духи-вампиры, есть упыри. Вот упырь, как происходит? Огромное количество, миллиарды духов, которые стоят и ждут своей очереди. Почему?
Потому что родиться в этот мир, и не только в этот мир, есть другие миры человеческие, которые от нас очень далеки. Нас держат на расстоянии друг от друга. Там более развитая цивилизация, здесь средневековая цивилизация. Тут у нас 21 век, где-то еще там каменный век пока еще. Таких цивилизаций много, и жизнь не одна, не только на нашей планете. Потому что таких галактик и созвездий миллиарды, понимаете? Их огромное количество. Они бесконечны. Так вот, не знаю, когда-нибудь мы выйдем друг другу навстречу. Будем ли мы выдавать замуж своих детей на Марс или с Марса брать невесту, это уже время покажет. Может, через много тысячелетий и такое возможно, а может и в ближайшее время. Но пока что у нас сватьев с Марса не предвидится. Так вот, вот эти огромные миллиарды душ ждут своей очереди, чтобы родиться в этот мир. Но некоторые боятся, на полпути сворачивают и умирают маленькими и уходят. Умирают, потому что не хотели здесь жить. Их внутренняя душа сопротивляется, не хочет, хочет уйти. И хоть сознание где-то, и мозг человеческий, данный им, и вот эта память души, она отодвигается назад в подсознание, но все равно душа говорит: не хочу, нет, не хочу, я не так представляла, я хочу обратно, и умирает. Умирает, причиняя ужасную боль родителям, но умирает и уходит. Так вот, почему они хотят родиться людьми? Потому что быть человеком и уйти, иметь человеческую душу – это привилегия. Ты становишься уже не такой, как все духи мироздания. Вот духи и духи, сущности, их миллиарды. Есть демонические духи, есть природные духи, есть духи мироздания, есть стражники времени, различные духи. Они подразделяются, но они как безликие существа, понимаете? Вот природные духи, вот такие вот. Эти охраняют лес, эти охраняют воду, эти охраняют еще что-нибудь. Вот духи времени. Они обитают, они как контролируют, они как бы сказать, фиксируют время каждого и следят, чтобы вовремя родился, вовремя ушел. То есть вот так вот подразделяют их, как вот определенная сфера духов. Вот такие духи, такие. Но когда ты человек, человеческая душа, ты становишься, ты обретаешь лицо, ты обретаешь личность, ты обретаешь форму, ты отличаешься от всех духов мироздания тем, что ты человек. А кем ты был? Ты врачом был, ты спасал. Как тебя зовут? Ты получаешь имя, ты получаешь, как бы сказать, паспорт, понимаете? Ты кто-то. Мироздание. Ты не просто безликий дух природы, которых много, миллиарды. Ты не просто безликий там стражник времени. Ты не просто из когорты демонов. Там дослужиться до определенного уровня духовного непросто. И кто дослужился, он свое место никогда никому не отдает. Это вечность. У каждого своя иерархия. Чтобы отличиться, надо кем-то другим стать. И вернуться назад уже не безликим духом какого-то леса, а, скажем, Иваном, сыном такого-то, у которого род на земле есть, дети есть, внуки, правнуки. Он оттуда получает энергию. Мы сейчас об этом тоже поговорим. Ты уже кто-то. Ты не бесформенный дух. Ты не просто кто-то там из миллиардов духов на земле и на небе, и во всех местах мироздания. Нет. Ты кто-то. Ты был человеком. А что ты сделал здесь на земле? А кем ты стал? А может, ты композитором стал? А может, ты стал выдающийся художник? А может, ты писателем был, и до сих пор твое наследие на земле у людей осталось? И ты вернулся. Ты вернулся
форменный, уже обретая форму, имя, личность. Тебя определяет твое родовое древо к лучшим душам твоего рода. Ты кто-то уже, понимаете? Поэтому многие стремятся родиться. И поэтому нет никакого перерождения, нет никакой реинкарнации, никогда не было. И все, что вы говорите, это не перерождение, это очень может быть и подселенец, который вселяется, и человеческая душа тоже может вселиться в другого человека, если он не нашел покоя. И он говорит о своей жизни, а людям кажется, вот ребенок родился, вот он переродился, в нем душа такого-то. Нет. Это всего лишь подселенец, который обитает внутри человека и просто составляет его жить той жизнью, которой жил он. И его надо изгнать, а не радоваться тому, что человек помнит какие-то прошлые жизни, которых нет. Огромное количество душ, которые хотят родиться в этом мире, сюда прийти и уйти. Это повышение квалификации, можно сказать. Итак, родовые деревья, древо родов, которые там обитают. Если род имеет привилегии, если он был меценатом, если он совершил какие-то великие поступки, если там очень много собрано великих душ, не обязательно знаменитых, он может быть просто земледелец, крестьянин, который вырастил детей, который спасал людей, который дома строил, который помогал, он тоже великая душа. Чем величественнее род, тем больше у этого рода есть привилегии. И род, обращаясь к мировому разуму, просит отправить туда, например, столько-то количество дочерей, столько-то сыновей, в такие-то года, в такие-то века, свести там такого-то с таким-то. На земле род двух людей могут их свести оттуда. Вы думаете, вы сами встретились и влюбились? Ничего подобного. Вас свели оттуда. Его род и твой род. Они свели вас воедино здесь. И потом вам отправляют ребенка, душу. Но они не хотят абы кого отправить. Они хотят, чтобы их родовое древо продолжалось. То есть продолжали уникальные люди, достойные люди, полезные мирозданию люди, чтобы род был крепкий и сильный. Им это надо. И они просят отправить душу вам для зачатия ребенка. Вы зачинаете ребенка, а душа отправляется вашим родом. Приходит душа ребенка. Кого они отправят? Они должны попросить эту душу. Эта душа должна согласиться. Они должны показать ему его судьбу, в какую семью он пойдет, какие у него будут родители. Они показывают, вот вы, например, и ваш муж, ваша сестра и ее муж, ваш брат и его жена. И вашему ребенку дают на выбор. Пожалуйста, иди родись в нашем роду. Но смотри, вот у этой пары можешь родиться, у этой, кого хочешь. Он выбирает тебя и рождается у тебя, как твой сын. Какая это может быть душа? Естественно, каждый род хочет, чтобы пришли самые лучшие в их семью. Но есть рода, у которых не спрашивают, у них нет таких привилегий. Там рождается абы кто. Поэтому и видим, что, например, здесь рождаются разумные дети, которые вырастают, чего-то добиваются. А здесь рождаются абы кто. Почему? Здесь пьющий род, здесь преступный род. У него нет такого права просить, лучшие души отправлять. Единственное, что он может просить, хоть как-нибудь продлить род, родовое древо. Так надо. Потому что пока у рода есть здесь корни, то есть представители, потомки, он подпитывается энергией, хоть какой-то. Так вот, более представительный род, сильный род, у которого есть привилегии, он может просить достойную душу, высокого уровня, высокой планки. Остальные не имеют таких привилегий. Там абы кто рождается. Теперь красота.
Хочу вам сказать, есть такая армянская поговорка: некрасивые поступки ждите от некрасивого человека. Мы не говорим о людях, которые, не обладают идеальной внешностью. Мы говорим о людях, чья внешность отталкивает. Красота роду дается как награда. Красивые люди в роду рождаются как награда. Это есть, конечно, и красивые люди, которые твари, естественно. Но в основном, если вы увидите в семье красивые дети рождаются, это награда этому роду за что-то. Насколько они эту красоту правильно используют в своей жизни, это обаяние, это их проблема. Но еще одно есть. Красивые люди. Не через пластику прошедшие, а именно красивые люди. Вот вы можете видеть, например, народы, которые начинают терять красоту, физическую красоту, или игнорировать физическую красоту, они деградируют и в умственном плане. Потому что физическая красота или поддержание красоты – это уважение к окружающему миру. Когда человек выходит, одевается опрятно, когда он чистый, когда от него приятно пахнет и так далее, он ухоженный, он уважает и себя, и окружающих. Когда мы говорим, показывают некоторые страны, сейчас не будем называть, когда вот просто жир со всех сторон так валяется, и вот шорты, надетые на огроменные ноги, и это представляется как бы раскрепощенность, отсутствие каких-то комплексов. Нет, это не уважение к себе, не любовь к себе и не уважение к окружающим, потому что ты с таким телом не должен так одевать. По крайней мере, ты должен одевать что-то свободное, чтобы людям не было тошнотворно рядом с тобой стоять. Но видите, почему я говорю, что теряя красоту и игнорируя красоту, народ начинает деградировать и в умственном плане тоже. Так что красота роду дана как награда. Теперь. Вот ваш род попросил какую-то душу. Естественно, ту душу, которая имеет высокую планку, чтобы он родился у вас, как ваш сын, ваш ребенок. Какую душу они могут выбрать? Они могут выбрать любого духа, то есть дух, он еще дух там. Он может прийти видеть вас в студенческие годы, в детстве. Они ему говорят: вот твой родитель, вот это будет твоя мать. И он может видеть вас в маленьком возрасте, потом как вы растете и так далее. Выбрать, он должен думать, он хочет ли родиться. Если он решил, ее отправляют видеть, у кого он родится. Так вот, выбирает род из разных духов. Это может быть стражник времени. Это может быть очень древний дух. Почему они выбирают определенного духа? Потому что они знают, в роду сейчас кого не хватает. Нужен мудрый человек. Вот есть какой-то переполох, что-то не то идет в вашем роду, в вашей семье. Должен родиться мудрый, который вытащит их. За собой поведет. Лидер нужен. Или берегиня, женщина сильная, которая возьмет всех в свои руки и потащит братьев, там, всех племянников, всех обустроит, всем скажет, как что. Есть такие в роду. Есть такие тети, на которых весь дом держится, вся семья держится. Когда этих женщин не становится, как будто мир рушится просто. Есть такие тетки. Например, вот такая сильная женщина, которая укажет дорогу, посоветует, скажет, сама добьется, в своей фирме будете все работать под ее начальством, понимаете? Ведет она, род ведет. Есть ребенок, который из всех ваших детей отличается своей осознанностью, мудростью не по годам. Мы иногда говорим, как дедушка, как старый дед рассуждаешь. Почему? Потому что хотя ему 7-8 лет, а его душе 8000 лет, понимаете? Вот выбрали специально ваши предки эту древнюю душу, которая вас поведет и вытащит, будет вашим лидером. И каждый род, насколько он имеет привилегии, вот поэтому сказано, сделайте много хорошего, чтобы даже в потустороннем мире вам позволяли
выбирать душу для своего рода, для своей семьи. Вам позволяли покровительствовать оттуда и отправлять сюда лучшие души в вашу семью. Вот он родился. Он может быть природный дух, очень древний. Он может быть стражник времени, очень древний. И он пришел и родился. Представляете, мы все люди, у нас ноги, руки, глаза, у кого что есть, у кого чего не хватает, но мы на человеков похожи. Но в каждом из нас определенный дух. Нет человеческой души. Духи, которые приходят, рождаются человеками. Кто-то упырь, кто-то вурдалак. Они ищут различные способы утолить жажду крови. В детстве мучают животных, потом переходят на людей. Их просто забавляет везде вот это смертоубийство, мучение. Они кайфуют от этого. Это недочеловеки внутренние. Есть воины, есть демонические духи-воины, которые рождаются здесь, и они всю жизнь воюют, эти люди. Они добиваются очень высоких, скажем так, военных чинов, и они неуязвимы. Некоторых называют боги войны, насколько они просто искусны в войне, как будто они родились просто воинами. Да, внутри них дух воина, демона, который родился человеком, а потом идет туда же, вспомнит свою жизнь, но у него останется привязка и к этому миру, потому что здесь у него дети и род, и корень его здесь остался. Надеюсь, вы поняли, как это происходит. Дальше. Зачем роду продолжение? Ваши предки, которые ушли, они все время подпитываются энергией своих детей, внуков, правнуков. Память – это сила. Для того, чтобы они все время подпитывались этой энергией, у них должно быть продолжение. Вы можете не помнить уже своих далеких предков и не знать, как их звали, но они вас знают. Каждый ваш хороший поступок – это благословение, энергия, которая идет к ним. Каждый ваш плохой поступок – это как отравленная энергия, как яд, который идет к ним. Поэтому они хотят, чтобы вы были, скажем так, может быть, тавтология, хорошими людьми, положительными людьми. Вы должны делать нужное здесь, чтобы благодарили люди вас, но отчасти эта энергия благодарности идет к вашему роду, потому что вы обязаны своим рождением им. Они же первые, изначальные в вашем роду. Поэтому каждый род заинтересован, чтобы семья, корни его здесь остались, чтобы дети рождались как можно больше, чтобы у них в роду были положительные люди, а если знаменитые какие-то там великие, тем более приветствуются. Почему мы с детства хотим быть известными? Когда спрашивают, кем ты хочешь быть? Певицей, актрисой. Это не просто желание, это не тщеславие. Почему так хочется? Потому что, когда вы уходите с этого мира, вот пока вас помнят, идет определенная энергия в вашей душе. А потом эта энергия идет уже от ваших предков, от детей, внуков, правнуков, праправнуков и так далее. Но чем дальше вы находитесь, тем уже, конечно, вы столько не получаете энергии, чем получали бы, когда вот только ушли, и вас помнят еще на земле ваши дети, внуки, правнуки, которые вас прям помнят, какой вы были, застали вас или знают о вас. А если вы будете знаменитый человек, то сколько вас будут помнить? Вас будут помнить веками. Следовательно, невзирая на то, какие глубокие корни вы здесь оставили, вас будут помнить, и вы будете получать эту энергию, потому что вы оставили известное имя. Каждый раз, когда будут вспоминать вас, каждый раз вот эти посвящения, например, мероприятия в честь 150-летия Чайковского, 100-летия того-то, 120-летия этого-то писателя и композитора и так далее, это не что иное, как дань, когда говорим дань памяти. А что такое дань памяти?
мы отдаем определенную энергию. Я об этом уже говорила. Тот же, например, бессмертный полк. Мы отдаем определенную энергию. Каждый раз праздники, которые устанавливаются, почему празднуются государственные праздники, именно День Победы, День там, памяти и так далее. Это дни, где энергетически насыщено. Со временем эти дни становятся особенные, они становятся мистические, они начинают вбирать в себя энергию и направлять туда душам. Вечный огонь. Для чего он установлен? Души, которым предназначена эта память, они имеют право прийти и подпитываться энергией огня. Это приходит с язычества. Но это традиция, которая у нас осталась, и оно как бы так и остается до сих пор. Вечный огонь, он есть и должен быть. Это для подпитки душ, потому что огонь обладает вселенской энергией. Один из самых мощных носителей энергии – это огонь. Так вот, приходят и подпитываются души этой энергией. Вот мы, оставляя после себя имя, знаменитое имя, полезное имя, мы создаем себе тот самый вечный огонь, который вечно будет подпитывать нас энергией. Чем больше человек оставил после себя хорошего, создал крепкий род, вырастил хороших детей, написал книгу, чем больше положительного он сделал, чем больше будут его благодарить после его ухода, тем больше энергии его душа будет получать. Отсюда и стремление внутреннее у людей обязательно чего-то добиться в жизни, чтобы тебя помнили, оставить свой след в истории, мы говорим. Дальше. Пращуры и берегини рода. Каждые 7 поколений имеет своего пращура и берегиню рода. Через каждые 7 поколений род обновляется. Но эти души, естественно, никуда не уходят. Они остаются в родовом древе. Но твой пращур, например, тот, который от тебя 7 поколений назад был, предположим. Или если там уже 7 поколений обновилось, может, 2 поколения назад. Мы это не можем точно знать. Мы надеемся, мы вызываем, призываем и просим помощи наших дедов, прадедов и так далее, точно не понимая, кто из них пращуром назначен там, а кто берегиней. Но в любом случае пращуры берегини – это вот те, скажем так, старейшины, да, те, как их еще называли, уже забыла. Ну, одним словом, те старшие в роду, которые через каждые 7 поколений они назначаются, у вас может быть этих пращуров и берегинь сотни тысяч за вашей спиной. Именно поэтому сказано, что не обижай человека просто так, если он тебе ничего не сделал, если он, например, не заслужил эту обиду. Ты не знаешь, с каким родом ты имеешь дело, потому что за нашей спиной миллионы людей, живущих до нас, которые называется наш род. Эти люди со стороны матери, со стороны отца, со стороны бабушек, смотрите, сколько родов переплетается в нашей крови. Далее. У каждого рода есть свое благословение, свое проклятие. Есть рожденные души, которые родились для того, чтобы улучшить род. Есть души, которые рождаются для того, чтобы наказать род. Поэтому есть люди, которые прославляют род, есть люди, которые позорят род. Вот те, которые прославляют, их называют благословение рода. За что-то их дали этому роду, за какие-то привилегии, за какие-то добрые дела. А есть люди, которые начинают позорить свой род. Значит, у этого рода есть скрытые какие-то преступления, о которых можем мы не знать. Мы можем не знать, но они есть, и Вселенная их знает. От Вселенной ничего не скроешь. И даже если никто об этом не знал, ну, предположим, что может быть? Голодный год могли убить младенца, чтобы лишний род не кормить. И вроде никто не узнал. Вот она родила тайком, что-нибудь с ним сделала, и даже не узнали. Но проходит некоторое время, и род начинает получать наказание. Ну, в виде, например, заядлого преступника, который там
очень много зла приносит и людям, и соседям, и родственникам, и, собственно, весь этот род прославляется в плохом смысле на весь мир. И люди говорят, ну вот за что? Вроде хорошая семья такая, вот он такой уродился. Просто так ничего не бывает. Просто так Вселенная не решает. А давай вот сегодня этот род опозорю. Нет. Это скрытые преступления рода, которые требуют наказания и откупа. Вот он приходит как откупник, откупает весь этот род тем, что они страдают, вот этими страданиями. То есть вы, совершая преступление тайно, знаете, что наказание будет явным. Даже если никто не поймет, за что вам это, в любом случае знайте, что не просто так в вашем роду и этот родился. Далее. Мы своим физическим присутствием в этом мире не просто осуществляем мечту наших предков, мы продолжаем начатое их дело. Например, мой дед составлял заговоры, ритуалы, размышлял о мироздании. У него огромные такие тетради, расписанные, такие толстые тетради, расписанные, где он там диалог ведет о смысле жизни, о мироздании, кто там, какие силы там обитают, почему солнце когда-то было богом, почему люди поклонялись солнцу, почему нужно на рассвете вставать и начитывать, чтобы в жизни, в семью пришло благополучие и многое иное. Но у него не было возможности написать книгу. Он был осиротел, он в маленьком возрасте. Нужно было помочь матери работать, поднять детей. Но кто продолжил его дело? Я. Я продолжила его все эти философские размышления, его искание истины. Почему солнце было богом? Есть ли еще боги помимо одного? Или только он там находится? Какие силы там обитают? Почему они там обитают? Почему мы на рассвете вот это должны просить, а на закате вот то? И вот в этих исканиях я это все нашла. Я это продолжила, я написала книги, и меня узнали. Я не просто осуществила его мечту, я продолжила его дело. Я прожила вместо него его жизнь. Поэтому многих из нас отправляют сюда не просто так. Отправляют наши предки сюда, наши души, для того, чтобы мы продолжили их дело. То есть чем-то схожие на них души. Души, которые соглашаются прийти и продолжить это дело, которое они начали. Потому что у многих, если вы сейчас сядете и подумаете, у многих из вас предки, предположим, был адвокат, вот молодой, очень перспективный, подающий надежд. Ну, так получилось, умер. Заболел человек, умер. И через некоторое время, когда вы учите на юридическом факультете, узнаете, что у вас прадед был, оказывается, адвокат. И это вас поражает, потому что вот эта тяга к юриспруденции, вот эти все хитросплетения, которые вам приходят в голову, как-то вот более, как бы сказать, то, что делает вас более незаменимым и более таким опытным человеком в этом деле, больше, чем других. Любовь к этому делу. Откуда оно у вас? Вы продолжаете жизнь своего деда, вы за него будете жить. Вот все, что он не успел, вы сделаете. Выиграете процессы, значит, подниметесь по карьерной лестнице, станете очень востребованным адвокатом, вот как он хотел. Но он ушел молодой, а прислал вас сюда. Попросил, объяснил все, сказал. Вы согласились, вы пришли и продолжили его дело. Вы родились в его роду, в его семье, у его потомков. Вот так. Люди, которые очень быстро бегут после смерти родителей, бабушек, дедушек, продать родовое гнездо, потом об этом жалеют. Деньги это небольшие, особо ничего на это не купить, но они теряют
очень сильный оберег. Они теряют защиту. Родовое гнездо – это, даже если вы сейчас не используете эту землю, придет время, ваши дети, ваши внуки, правнуки придут туда. Это место – защитный круг. Многие, можно сказать, сбегают в свое родовое гнездо. Дом своих родителей, дом своих дедушек, бабушек, которых уже давно нет. Это маленькие, может быть, домики где-то в селениях, но они хотя бы раз в год, раз в 3 года приезжают туда, там чистят, моют, убирают. Они набираются сил. Это место силы вашего рода. И чем древнее это родовое гнездо, тем сильнее оно. Это оберег вашей семьи. Не продавайте родовые гнезда. Просто не продавайте их. Потому что они действительно вам дают не просто энергию, это защита вашего рода. Отчасти вы лишаетесь защиты, когда продаете. Потому что там родные души, они исцеляют, они помогают, они защищают, они закрывают собой от всяких невзгод. Это земля, пропитанная их энергией, их трудом, их... Там живы их голоса, их разговоры, понимаете? Этот пласт сохранил все про ваших предков. И вот когда вы туда приходите, как дерево, которое получает влагу для своих корней, вы становитесь сильнее. Почему человек в чужбине, когда слышит родную речь, ему становится хорошо? Потому что это напоминание, это подпитка, это твои корни. Почему мы включаем национальные песни или поем песни, которые нам пели в детстве? Нам становится легче на душе. Это твои корни. Твои корни подпитываются, это энергия, которая приходит, это определенная энергия, которая тебя питает и помогает. Без этого ты мертвая душа. Тебя нету. У тебя нет силы жить, у тебя нет силы бороться. Ты очень быстро выгораешь, ты устаешь, у тебя ничего не хочется. Так вот, родовое гнездо – это оберег. Даже если ваши родственники хотят продать, договоритесь с ними, найдите эти средства, отдайте им эти деньги, вы выиграете, они проиграют, я вас уверяю. Эти деньги очень быстро вернутся, все это окупится, но у вас будет такая мощная защита, у детей будет такое замечательное будущее. Настолько у вас все по маслу будет идти, и настолько у вас будет просто защита и охрана семьи и дома, что вы сами удивитесь, как у вас в жизни все получается. И всему, скажем так, причина вот этот маленький домик, который вы не продали, не пожадничали ради того, чтобы получить там 200-300 тысяч, потому что оно больше и не стоило в каком-то селе. Некоторые просто строят рядом дом или обновляют это, или сносят, строят там дом, неважно. Но эта земля, она сохранила память о ваших предках. Понимаете? Она пропитана этой памятью и этой защитой. Продавая родовое гнездо, вы лишаетесь определенной части своей защиты. Далее. Украшения. Вещи. Не продавайте их. Не продавайте золотые украшения, серебряные, неважно. Ваших предков. Они носители обережной силы. Их нельзя все время носить. Их надо носить в определенное время, когда у вас какой-то период или вы едете по какому-то важному делу. Они всегда оберегают, потому что они привязаны к силе, к душе ваших предков. Но постоянно носить не стоит. Слишком большая энергия и не выдерживает просто как бы вот ваше ментальное пространство. Фото никуда не выкидывайте. Некоторые идиоты советуют там сжечь все фото умерших. Это нехорошо. Что значит нехорошо? Вам бы понравилось после вас, если сожгли бы все фотографии, воспоминания, как будто вас и нету. Это неправильно. Мы должны говорить о людях. Они же были, они жили среди нас. Мы должны об этом говорить, как бы это ни было больно. Если мы о них не говорим, если мы стараемся
избежать любой разговор об ушедших, значит, мы их хороним второй раз. Мы их вообще теряем. А пока мы о них говорим, они живы, они существуют, они есть в нашем пространстве. Они приходят, они своей душой следят за нами. У нас связь с ними сильная, понимаете? Поэтому это все нужно хранить. Это нельзя никуда выкидывать. Далее. Роковая любовь. Я об этом снимала, целая лекция. Можете открыть, послушать. Почему некоторые люди не находят любовь, хотя выходят замуж, женятся вроде бы, хотят создать семью, но так и настоящую любовь не находят. И почему нам иногда кажется, что вот мы бы хотели жить там какой-то там такой век. Дело в том, что души до рождения, будучи духами там, они точно так же разнополые, как и здесь. Мужчины, женщины, женская энергия Вселенной, мужская энергия Вселенной. И они тоже любят друг друга, влюбляются, и там они обитают. И так получается, что вот благословленные пары рождаются в одно время. Могут у разных национальностей родиться в разных странах, но их сведут. Они обязательно встретятся. Когда они рождаются, перед этим им говорят, что вы обязательно встретитесь и поженитесь. Даже если там у них несколько браков будет, в итоге они все равно будут вместе, они сойдутся. А бывает, что тот, который тебя любил и которого ты любила, уже родился. Может, 200-300 лет назад, может, 1000 лет назад. И уже умер и поднялся туда, он там теперь. Потом ты родилась. И ты не найдешь себе пару. Ну, найдешь, не будешь счастлива, не будешь любить. И тебя подсознательно все время тянет. Ты не понимаешь, откуда у тебя такая любовь к тем временам. Потому что он в то время родился, и он в то время жил. И ты так хотела бы тогда родиться и быть с ним вместе. И он может прийти во сне. Есть люди, которые всю жизнь видят кого-то во сне, которого они любят и понимают, что это кто-то. Они принимают его там за душу, кто-то за еще... Это тот, который вас там ждет. Тот, который вас любит и которого вы любили. Просто он уже родился и поднялся, а ваше время еще вот не настало. Вы пока на земле. Пока на земле у вас будет земной муж, у вас будут дети. Но когда уйдете, вы его встретите. Поэтому он часто приходит к вам во снах, но настоящую любовь вы так и не испытали. Не удалось вам вместе быть. Ну, так получилось. Там так решили. Немного поговорим о смерти маленьких детей. Если постоянно умирают дети в роду или рождаются больные, это вырождение рода. Это за что-то род получает наказание. Нужно задуматься об этом. Сейчас мы не будем говорить, как это снимается и почему Вселенная дает шанс и прочее. Мы и не об этом. Если постоянно рождаются больные дети или умирают дети маленькие, это вырождение рода. Если в роду все было хорошо, и вдруг ребенок маленький ушел, значит, естественно, причинив огромную боль родителям. Но это не случайно. Это отчасти спасение рода. И я объясню, почему. Иногда род, понимая, кто вырастет из этого ребенка, забирает его, просит Вселенную, чтобы забрали, если имеет такие привилегии, чтобы забрали в младенчестве. Потому что когда ребенок умирает маленький, то, естественно, люди сочувствуют. Ну, ребенок, больно родителям, это страшная беда, конечно. И он так и остается в памяти, как невинный ребенок. И очень может быть, что этот ребенок мог вырасти и стать очень страшным человеком. И зная об этом, зная, кто родился и кто пришел на эту землю, род спешит его забрать быстрее отсюда. Пока он не испортил, вот, скажем, грубо говоря, всю биографию семьи и рода.
Поэтому не всегда воспринимайте это как проклятие. Некоторые люди говорят, что вот у нас там, значит, у родственников умер ребенок. Я спрашиваю, а часто бывали такие смерти, то есть детей в вашем роду? Нет, вообще никогда не было. Первый раз за столько лет, что вот так. И я говорю, а вы знаете, что очень может быть, что предки забрали. Забрали, потому что надо было его забрать, когда он был еще невинный. Поэтому смиряйтесь, не задавайте вопросы. Больно, обидно, жалко, ребенок все равно. Но не случайно это произошло. Они там следят и контролируют. Если род был благополучный, если все было хорошо, если люди нормальные, достойные там рождаются, каждый нашел свое место, каждый чего-то добился. И ни с того ни с сего ребенок раз и ушел. Эта смерть не случайна. Не дают испачкать биографию рода. Она безупречна, не дают. И раз уж такой родился и должен был что-то натворить, то его могут очень рано забрать. Поэтому внезапно вот одна смерть ребенка, и все, и больше такое не повторяется, там долгое время никогда не было. И у людей, негодование, как так? У нас вроде нормальная семья, все было нормально, следили за этим ребенком. Как такое могло случиться? Забрали. Друзья мои, для чего мы рождаемся? Подведем итог. Души приходят сюда для того, чтобы получить определенную личность, форму, имя. Они уже не простые духи мироздания, они души людей, и каждый из них кто-то имеет личность. Род отправляет сюда души, которые рождаются в семье, в роду, для того, чтобы они прославили род, что-то хорошее сделали, вернулись назад и, значит, дальше заполняли вот это родовое древо сильными душами. Каждый род заинтересован, чтобы их корни здесь продолжались, чтобы дети рождались, чтобы здесь были положительные люди в их семье и роду. Потому что каждое благословение, каждая благодарность этим людям идет определенная энергия их предкам там, в родовое древо. Поэтому они в этом заинтересованы, чтобы здесь были положительные люди, чтобы было продолжение. Именно поэтому мы и просим у своего рода помощи в трудную минуту, и они приходят, помогают, потому что это в их интересах тоже. Мы приходим сюда как поощрение и как наказание. Если мы наказанные души, мы приходим сюда, чтобы искупить то, что там натворили в тех мирах. Если мы души представляете? Забыла. Если мы души, в общем, которым дали привилегии, мы приходим сюда для того, чтобы оставить после себя добрую память и получать энергию. Оставить после себя корни, детей, значит, род сильный, могущественный и уйти. В семье могут быть совершенно разные души. Кто-то древняя душа, кто-то молодая душа. Древнюю душу видно сразу. Это очень разумные люди, это люди глубоко мыслящие, это люди бесстрашные, это люди не с мира сего, они обитают как между мирами, они очень философские личности и ко всему подходят спокойно, как будто бы все, что не случись в жизни, все можно преодолеть, потому что там все равно меня ждет вечность. Вот как-то вот так живут они. И они за собой тянут весь род, они опора семьи. В каждом из нас определенный дух. В ком-то демонический дух, в ком-то дух упыря, в ком-то природный дух. Но мы потом становимся человеческими душами. Каждый из нас отправлен сюда разным эгрегором, разными силовыми полями, разными богами. Поэтому у каждого из нас своя функция. Кто-то пришел тут беречь природу, он пришел от природных богов, его отправили сюда родиться. Кто-то пришел дать больше знаний людям. Он, может быть, от демонического древа пришел. У него очень глубокие знания, которые другим не даны. Тайные знания, причем идут ему. Кто-то пришел от
древо богов для того, чтобы здесь вести людей, стать их лидером и в чем-то спасти и помочь им и так далее. У каждого своя функция. Наказанную душу видно сразу. Это души, которые, не видят счастья в жизни. Это не обязательно, то есть люди, у которых трудная судьба. Нет. Им просто ничего не дается в этой жизни, кроме наказания и мучений. Они пришли для наказания здесь. Им тоже можно помочь, но это уже в другом, это другая история. Одним словом, мы приходим, рождаемся в этот мир для того, чтобы получить определенные привилегии, больше, чем другие, оставить свой след и подпитываться энергией вечно, потому что мы здесь оставляем род, оставляем корни, оставляем детей, внуков, правнуков, оставляем нашу кровь. У нас уже есть привязка к этой земле и к этим людям. Нам показывают этот мир и забирают назад. Там огромное количество миров. Кто куда попадет, это уже другой вопрос. Мы об этом говорили, сейчас мы не будем об этом говорить. В чем смысл жизни? Смысл жизни в самой жизни. Прийти, прожить и уйти. Друзья мои, хочу вам сказать, что что-то делать можем мы только в этом мире. Там мы не будем уже никак себя показывать. Там нам как указали духу, вот ты дух такой-то, и ты должен выполнять такие-то функции. Все. Выбор есть только в жизни здесь, будучи человеками. Мы выбираем, какими мы должны быть, что мы должны делать, как мы должны жить. И весь этот опыт, все эти дела, которые мы здесь совершили, мы забираем с собой туда. Там уже мы ничего не можем сделать. То есть там нет той жизни, которая здесь есть. Свобода выбора, выбора профессии и прочее, прочее. Это место, куда приходим мы как чистилище, чтобы очистить душу. Как место, где мы показываем себя, на что мы способны, кто мы, что мы хотим, что от нас можно ожидать. И насколько мы заслужили в том мире покой и лучшее место. И на этом все. Я думаю, что на сегодня достаточно. Всем удачи!